Вчера ветрище было, снега навалило. Я поехал в бокс, но там железяки-то чистые же, не ржавые. Я не знаю, все поржавеет, наверное, как обычно. Короче, оттащил их немножко в сторону, чтобы меньше задувал снег. Что за погода, сука, и боксом-то не заняться. Не поварить, ничего, ну, не покрасить. Чё, хоть вниз тащи, там хоть прям напрямую, это не капает в нижнем боксе. Неси железки, крась, да, потом притаскивай их наверх и вари их там. Ну, а потом местами подкрашивай, типа. Они ржавые 100 лет простоят, но хотелось бы, чтобы они красивые были, не ржавые. Сегодня воскресенье. Накачалась, хватит. Да. Заморочек, конечно, с этим боксом просто немерено. Как бы еще он там и не упал, там ветрище дует, прям эту жесть все отрывает, хлопает, там все бух-бар-бух. Может и бокс завалить. Парусность большая. Надо бы что-то делать, конечно, уже можно было бы заднюю стену там воспроизвести. Сегодня же вот был шторм, блядь, смотрите, все развалило, все повалило, сука, курва, блядь, все разобрало, падла, вот животное это какое, сейчас как-то надо поднять, что-то подпереть, блядь, фу, подпер кое-как, это хуйта, конечно, а что делать? А другого варианта нету. Надо было так подпирать. Больше ничего не поделаешь. Фу. Больше никак. Надо залазить вообще. Отрезать вот эти вот ихние ебучие фирмы от моего вот этого квадрата.